Грохочет 13-й день войны. Ни ночью, ни днем передышки нету. Вздымаются взрывы, слепят ракеты, и нет ни секунды для тишины. Как бьются ребята, представить страшно, кидаясь в 20-й, 30-й бой. За каждую хату, тропинку, пашню, за каждый бугор, что до боли свой. И нету ни фронта уже, ни тыла, стволов раскаленных не остудить, окопы, могилы, и вновь могилы. Измучили вдрызг на исходе силы, и все-таки мужество не сломить. О битвах мы пели не раз заранее, звучали слова и в самом Кремле о том, что коль завтра война нагрянет, то вся наша мощь монолитом станет и грозно пойдет по чужой земле. А как же действительно все случится? Об этом никто и нигде молчок. Но хлопцы в том могут ли усомниться? Они могут только бесстрашно биться, сражаясь за каждый родной клочок. А вера звенит и в душе, и в теле, что главные силы уже идут, и завтра, ну, может, через неделю всю сволочь фашистскую разметут. Грохочет 13-й день война, и лязгая рвется все дальше, дальше. И тем она больше всего страшна, что прет не чужой землей, а нашей. Не счесть ни смертей, ни числа атак. Усталость пудами сковала ноги. И кажется, сделай еще хоть шаг, и замертво свалишься у дороги. Комзвода пилоткою вытер лоб. Дели сухари, не дрейфить, люди! Неделя, не больше еще пройдет! И главная сила сюда прибудет. На лес будто сажа свалилась мгла. Ну где же победа и час расплаты? У каждого кустика и ствола уснули измученные солдаты. Эх! Знать бы бесстрашным бойцам страны, смертельно усталым солдатам взвода, что ждать ни подмоги, ни тишины не нужно, и что до конца войны не дни, а 4 огромных года.